Привет, коллеги. Вот такое ЧП у меня случилось. Все подкрылки поотрывались. Нафиг. Короче, навигатор мне показал самый короткий путь. Я решил стартануть, короче, по этому пути. Поехал, забуксовал. Не знаю, короче, буксовал. Аж подкрылки поотлетали. Я ничего не могу понять, почему. Вроде ничего такого нету здесь. Толком и снега нету. В общем, все задние подкрылки поотлетали. Ну это еще как бы пол беды. А еще и скажите, что-то вот здесь вот стук появился, когда машина, двигатель работает. И вот здесь вот что-то вот возле коробки какой-то стук, или такой тук-тук-тук-тук появился. Вот скажите, ребята, в чем дело, а?